По вечерам ежик ходил к медвежонку считать звезды. Они усаживались на бревнышки и, прихлебывая чай, смотрели на звездное небо. Оно висело над крышей прямо за печной трубой. Справа от трубы были звезды медвежонка, а слева ежика. Можжевел. Я ему скажу, а я ему скажу. А интересно, подумал ежик, если лошадь ляжет спать, она захлебнется в тумане. И он стал медленно спускаться с горки, чтобы попасть в туман и посмотреть, как там внутри. И даже лапы не видно. Лошадь. Но лошадь ничего не сказала.
Я в реке. Пускай река сама несет меня, решил ежик. Как мог, глубоко вздохнул, и его понесло вниз по течению. Я совсем промок. Я скоро утону. Вдруг кто-то дотронулся до его задней лапы. «Извините», — беззвучно сказал кто-то. Кто и как сюда попали? Я ежик. Я упал в реку. Тогда садитесь ко мне на спину, я отвезу вас на берег. Спасибо. Не за что, сказал кто-то. Ёжик! Где же ты был? Я звал, а ты не откликался. Я уже и самовар на крыльце раздул, креслице плетеное придвинул, чтобы удобнее звезды считать было. Вот думаю, сейчас придешь, сядем, чайку попьем с малиновым вареньем. Ты ведь малиновое варенье несешь, да? А я и самовар раздул, и веточек этих... можжевеловых, чтоб дымок был. И кто же, кроме тебя, звезды считать будет? Медвежонок говорил, а ежик думал. Все-таки хорошо, что мы снова вместе. И еще ежик думал о лошади. Как она там, в тумане,